младший ребенок в семье часто оказывается самым сильным. Да, вы все правильно услышали. Люди думают, что у него есть все, что он беззаботный, избалованный, и жизнь ему всегда давалась легче. Но они забывают, что младший тоже несет свою невидимую ношу. От него ждут, что он просто подстроится, примет то, что осталось, и не будет жаловаться. Его борьбу не замечают, его чувства игнорируют. Но младший ребенок чувствует глубже, чем кажется. Он замечает проблемы в семье, о которых никто не говорит. Он видит, как родные постепенно расходятся, каждый в свою сторону. И когда дом становится пустым и тихим, именно он остается, чтобы сохранить его целостность. Поэтому, младший ребенок, спасибо тебе за любовь, которую ты отдаешь. Даже если ее не замечают, ты та самая невидимая связь, что объединяет семью. Твоя роль незаменима, ты незаменим.